Один мужчина выпустил улыбающуюся акулу обратно в океан, что стало началом их связи. Через 6 месяцев мужчина пошел нырять в море, и большая акула подплыла, нежно толкнув его в лицо с улыбкой, как будто встречала старого друга. Мужчина вспомнил эту незабываемую улыбку и мгновенно узнал ее как акулу, которую он выпустил. С того дня каждый раз, когда мужчина нырял, акула встречала его своей фирменной улыбкой. Мужчина отвечал нежными прикосновениями и вкусными угощениями, а акула даже делилась с ним своими уловами. Их отношения стали такими же близкими, как в семье. Через неделю мужчина снова пошел нырять. К его удивлению, акула привела свою семью, чтобы познакомить с ним. Семья акулы тоже полюбила его, плавая вокруг него по кругу. Оказавшись, что когда тебе кто-то нравится, ты хочешь поделиться с ним всем, и акулы не исключение –